Приходом весни для учнів школи мистецтв міста Слов'янська настає відповідальна пора. Це і перевідні іспити, і академконцерти, а головне це престижні конкурси та олімпіади, в яких учні школи не тільки беруть участь, але й традиційно привозять дипломи переможців. І нинішній рік не став винятком. Я хочу розповісти о дітях нашої школи, які прославили нашу школу і наш город на конкурсах різного рангу всеукраїнських, обласних і регіональних. Это конкурсы, которые требуют большой, высокого уровня подготовки, большого профессионализма и исполнительского мастерства. Значит, лауреатами всеукраинского конкурса стали дуэт скрипачей Матушенко Настя и Золотухин Игорь, классы преподавателей Касьян Натальи Владимировны и Зориной Надежды Степановны, концертмейстер Кашлакова Марина Анатольевна. Хореографический коллектив под руководством Кичигина Елены Владимировны также получили премию на всеукраинском конкурсе. Шевченко Валя, вокалист, девочка, заняла второе место на, на всеукраинском конкурсе «Форте Music. Очень радуют победы музыкантов. Музыканты у нас выступали на таких престижных областных конкурсах, высокопрофессиональных, как областная олимпиада, шах-калимпу, а также областной конкурс в городе Артемовске Артёмовск, «Бахмутская весна». Дипломантом цих конкурсів в номінації фортепіано стала Олександра Бойко, клас викладача Юрій Бойко, а також Марія Третьякова, клас викладача Світлани Макаренко. А на престижному всеукраїнському конкурсі Скрипалів, срібна струна, який щорічно проходить в місті Краматорську. Перемогу цього року виборов учень четвертого класу Іван Васюк, викладач Олена Лапченко. Очень престижний конкурс обласної, і, навірно, скоро він получить статус всеукраїнського. Це конкурс. который проводит Донецк Донецкое управление культуры областное конкурс э, солист с оркестром, которая называется Гордость Надежда Будущее наша девочка э, скрипачка Евсеева Ирина стала победителем первого тура этого конкурса и участницей второго тура э, в городе Донецке и в этом году впервые у нас поехал на конкурс ученик второго класса, на конкурс духовых инструментов, выступал, э, играл на сопилке на украинском народном инструменте и, в общем-то, поразил жюри конкурса, получил вторую премию и эх, подарок. В общем, висказування членов жюри были очень одобрительні, поразил всех. Звичайно, усі ці перемоги так просто не далися. За ними стоїть кропітка щоденна праця і учнів, і викладачів. Про це свідчать і самі діти, з якими нам випала нагода поспілкуватися. Ти участвувала в якому конкурсі? Я участвувала в олімпіаді Шак Калімпу в Донецьке і на Бахмутське вісні Вартьомовське. Вот что самое для тебя интересное или важное, что ты подчеркнула из этих конкурсов? Ну, мне очень понравилось, как играли остальные дети, у всех очень серьезные и сложные программы, и очень понравилось то, что я одна из них самый строгий ценитель твоего творчества. Ну я знаю, что э, мой учитель очень я ему благодарна, э, очень любит мое творчество Витебский Юрий Викторович э, и, конечно же, мои мама и бабушка и папа. Что помогает вам в достижении вот ваших таких успехов? Ну нужно много заниматься, чтобы добиться успеха. Что ты такое исполнял, что так поразил э, жюри. Ну две мелодии. Одна называется анданте, это более классический вид. А вторая карпаты, это уже быстрая мелодия. Как э -э давно ты занимаешься? М около двух лет. И что тебе помогает вот достигать таких успехов, что ты получаешь даже благодарность жюри? Ну э -э я даже сейчас сложно на этот вопрос ответить. Скорее всего, ну сижу дома, тренируюсь на сопилке. Ну нравится мне это. Ж, дорогі діти, якщо ви теж хочете приєднатись до цієї талановитої працелюбної сім'ї, на вас чекають у слав'янській школі мистецтв. Адже 10 травня тут розпочинається прийом заяв на вступ до школи мистецтв, і вже 28 травня буде проводитись вступне прослуговування за всіма спеціальностями.